Приятного аппетита. О, умница. А вот ее место жительства. Это продолжение той же теплотрассы. Кушай. Холодно. Минус 9 градусов на улице. Коты и котята могут переходить из одной теплотрассы в другую. Несколько выходов и входов. Ну ладно, мы пойдем, а то она боится. А он бежит, черныш. А вот еще один котофей. Черный кот всегда приносит удачу. Поднял хвост и бежит. Ведет нас туда, где он хочет покушать. Что мяучишь? А, вот его любимое место. Привет. Как тебя зовут? Назовем тебя Пантерой. Будешь кушать? Красота, красивый кот, а может быть и кошка. Ну что, сейчас положим тебе вкус. Вот лакомство подоспело. Феликс, говядина в желе, любит все коты и кошки. Приятного аппетита. Пока.